девушка рядом, на заднем сиденье обычный парнишка сидит. Одет был он просто, джинсы, футболку, и видно, что парень встречался с бедой. На вид 26, ничего он не прожил, но был этот парень абсолютно седой. И вот остановка, и в подступе тяжкой в автобус заходит старик-ветеран. И видит, что парень подняться не может, старик оборзел и пошел на таран. Ты что же, паскуда, подняться не можешь? Ведь я за тебя 5 лет воевал. Ведь я за тебя под пули бросался. Ведь я за тебя чуть жизнь не отдал. И все оглянулись, и все посмотрели, а парень тут медленно встал. И тихо сказал он в глаза ветерану: я тоже, отец, за тебя воевал. В глазах его отразились разрывы, зверство душманов, машин, караван. То страшное слово, то страшное слово, то страшное слово афган. И парень хромой пошел по салону, и больше с тех пор я его не видал. А ветеран